не угрожать дальше. Нет, я нормально подошел, я снимаю я сразу. Не на, не на их на. вот, которые стоят да? в Российской Республике. Это ни о чем не говорит. Это говорит о том, что я могу снимать. Вы не снимать. снимайте. Вот за это отвечать будете. Кто будет За то, что без разрешения снимаете. За, за, что я буду да. отвечать? Перед кем? Чтобы меня просить, вот, например. например Баги, я граждане. Начальство. Да. С прокуратуры, кто такой вообще? Я осознал. Вот борюсь с теми, которые стоят, нарушают, да? Вот машину, пожалуйста, вот. поставьте туда и боритесь. помешает. Вы нарушаете правила Мы дорожного Вы не имеете жителя. права снимать меня. Без Вы должностное Вначале лицо. обратитесь, снимайте, пожалуйста. Вы должностное лицо. Ну при чем должностное лицо? По какому Вы праву я такое? имею право? Есть паспорт Я а, гражданин Кыргызской республики. Я гражданин республики. Паспорт давайте. Вы свое удостоверение предоставьте, пожалуйста. Дмитрий, да. Это же остановка, правильно, будет. Я же нормально подошел, сказал, да, правильно? Нет, кто такой, чтобы не угрожать? Я? Кто такой? Нет, я же нормально подошел, я же снимать вот сразу, Я вот их вот, которые стоят вот правильно? здесь, понимаешь, меры принимаю. Вы же вы ругаетесь говорим? просто, вы же ругаетесь просто. Как я, я вам по-человечески говорю, вы на остановке остановились. Кто ты такой, чтобы мне сделать замечание? Руковод, я, гражд... ну, я, не граждан... я гражданин Кыргызской республики. Руководство ГАИ, пожалуйста, без разрешения снимайте. Я гражданин Кыргызской республики. Это ни о чем не говорит. Это говорит о том, что я могу снимать. Вы не снимать. Снимайте. Вы за это отвечать будете. Кто будет отвечать? За то, что без разрешения снимаете. Вы... За, за что я буду да. отвечать? Перед кем? Перед кем я буду отвечать? Вы что, на что-то нарываетесь, что ли, или что? Я ни на что не нарываюсь. Перед кем вы? Вы что, мне угрожаете, что ли? что, специально, что ли, вот это? Вы нуждаетесь да, сказать? На что? Или что? что? На Сейчас что? Сейчас он... руководство подъезжает. Вы нарушаете правила дорожного движения. Сейчас руководство подъедет, вы не уходите. Конечно, они уйдут. Здесь да. нельзя да. вот он говорит, остановку, видишь? Он грамотно знает. Их останавливаться. Там 15 метров даже не разрешает до остановки. Да, Что, место надо? Место надо? Нет, просто уберите машину. Уберите машину. Я уберу сейчас, разбрусь человеку, ну отойдите в сторону. Ну я постаю. Отойдите в сторону. Почему? Почему? Не снимайте, он говорит. Почему? Не имеете права снимать? По какому праву? Вы меня назовите поправку в законе. Разрешение возьмите. Поправку в законе? Снимайте меня. Поправку в законе назовите, по которой я не имею права по снимать. Закону? Вот вы назовите поправку мне. А вы знаете эту поправку? Нет такой нет поправки. Вы знаете? Давайте я Такой поправки нет, говорю вам, по которой я не имею права снимать. Что -то, что -то. Что -то, что -то. Просто я же подошел по-человечески и сказал, попросил, байки. Кто такой, чтобы меня просить, вот, например? Баки, вот я Начальство, с прокуратуры, кто такой вообще? Я осознал, вот борюсь с этими, которые стоят, нарушают, да? Вот машину, пожалуйста, поставьте вот. туда и боритесь. Кто мешает? Все по закону же должно быть, правильно? Вы, вы же ничего не мог увидеть. Вы же правильно, вы же Нет, больше выявляете правонарушение. Вы же правонарушение выявляете. Знака тут нету. Это остановка автобусная, пожалуйста. Какой тут знак Готово. должен быть? Меня Элим зовут. Илим, смотри, вот здесь машины стояли, да? Да, Невозможно да. было стоять. Вот так. Вот здесь вот место было, я вот остановился. Вот стоял, я, вот я вот вот нашел место, вот, пожалуйста. Ну, стоять. это я очистил все это. Нет, вы не очистили, там уже стояла машина моя. Я уже полца за вами наблюдаю. Вот стоите, работайте. Не работа такая. Окей, я понимаю вашу работу. Прекрасно <соцентральный рейт> понимаю. Но вы же не должны нарушать, правильно? А, а что я нарушаю? Вы нарушаете правила дорожного движения? Вы припарковались на автобусной остановке на остановке для, я общественного для транспорта. Для них принимаем меры, дорогой мой. Для кого? Идем. вот, который нарушает. Ну вы можете же подвинуть правильную машину дальше ну, и там принимать меры. Вот сейчас освободил, подвину. Кого вызвали? Кого мы Подвесим должны подождать? Его. Когда он приедет? Сейчас подъедет. А вы для раз чего раз... вы его вызвали? Вы разрешение снимаете здесь. Для разрешения? Да. А разрешение должен да. иметь? Конечно. <свят> вы законы знаете, должны все я же не гражданский какой чтобы стоять тут снимать. Вы должностное снимать. лицо, я же не вашу частную жизнь снимал, правильно? Верно? Что частная жизнь? Вы должностное лицо, вы выполняете свои служебные Выполняю, а вы мне мешаете Я вам не мешаю. Мешаете? Я просто говорю, что И вы нарушаете право дорожного движения. Что, что вы говорите? Ничего страшного. М -м. Микрофон хороший? То, что вы сказали, услышал. Пожалуйста, пожалуйста. Разрешение возьми, снимай. Хорошо, хорошо, Я предупредил уже. Хорошо. Давайте, уходите. Хорошо.